Вітаю в ефірі інформаційно-аналітична програма «Село та люди». Сьогодні ми говоримо про аграрний бізнес, аграрну політику держави та життя людей за межами великих міст. Підтримка тваринництва дасть можливість зменшити імпорт м'яса та м'ясопродуктів. Україна може у 2013 році зменшити імпорт свинини на 40%. При цьому у структурі споживання частка імпортованого в Україну м'яса та м'ясопродуктів знизиться із 17 до 7%. Збільшення вітчизняного виробництва м'яса відбудеться як за рахунок впровадження нових технологій та модернізації існуючих виробництв, так і за рахунок будівництва нових підприємств. Про це повідомив міністр аграрної політики та про.

У 2013 році в Україні врожайність зернових культур в порівнянні з минулим роком збільшиться на 20-30%. Про це заявив під час прес-конференції директор гідрометцентру України Микола Кульбіда. Крім того, він підкреслив, що промерзання ґрунту слабке і волога попадає в неї в достатній кількості. Нагадаємо, за даними міністерства аграрної політики та продовольства України, на 12 лютого в Україні майже 92% посівів озимих культур знаходяться в доброму та задовільному стані. Партнер програми Агрофірма Сади України. Нововедення в чинному законодавстві, принципові відмінності нового кримінального кодексу, діяльність аграрного фонду та реально вигідні банківські пропозиції. Про це та багато іншого говорили на п'ятиденному семінарі навчанні, що пройшов днями на Харківщині. Днями в Харкові пройшов п'ятиденний семінар навчання з актуальних питань розвитку аграрного сектору економіки нашого регіону. Тут обговорювали багато важливих та актуальних питань, зокрема нововведення у чинному законодавстві, напрями діяльності аграрного фонду, програми підтримки сільського господарства та реально вигідні банківські пропозиції в програмі, яку ми приближили на ці п'ять днів, Затронуты все абсолютно темы, не только сельского хозяйства, а и работа со зверными громадян, работа с контрольными документами, работа по статистике, по земельным вопросам. То есть это та помощь замам по ОПК и начальникам управлений сельхоз, которые они сталкиваются каждый день в своей работе. И мы сейчас им даем в общем методические рекомендации, какое-то обучение, где они могут задать вопросы, вопросы, получить на них ответы. И в дальнейшем мы думаем, что это даст положительный эффект в работе в их дальнейшем. Корисною і дійсно потрібною назвали слухачі інформацію директора Харківської обласної дирекції ВБР Банку стосовно їхньої програми кредитування агробізнесу. Сьогодні мало хто розуміє структуру фінансування агробізнесу, сьогодні мало хто за це береться, розуміє, що ризики, які будуть нести банк, вони доволі високі. Мы на эти риски готовы как банк, мы в этих рисках готовы участвовать и готовы эти риски финансировать. Реалії українського села змушує знаходити нові шляхи вирішення проблем сільськогосподарської галузі. ББР банк пропонує комплекс кредитних програм з гнучким графіком погашення. Його фахівці завіряють, якісний підхід до аналізу бізнесу, професіоналізм кредитних експертів, лояльні умови кредитування з урахуванням сезонності бізнесу, індивідуальний підхід до кожного клієнта дають можливість у найкоротші терміни здійснити фінансову підтримку сільгосппідприємства. Про підготовку аграріїв Харківщини до весняних робіт говоримо із директором департаменту агропромислового розвитку Харківської обласної державної адміністрації Віталієм Пановим. Партнер програми Всеукраїнський банк розвитку. Здравствуйте, Віталій Владимирович. Ми раді привітати вас в нашій студії. І можна ли з вами задати несколько питань? Сейчас ми стоїмо на пороге весенних работ, і прежде всего. нас и наших телезрителей интересует, в каком состоянии на сегодняшний день находятся посевы озимых культур на Харьковщине. Озимые зерновые в области составляют порядка 50% всей зерновой группы, поэтому, конечно, для нас это очень важный аспект нашей работы. И по состоянию на сегодняшний день, те озимые, которые были посеяны еще с осени прошлого года, а это порядка 502 тысяч гектар, порядка 65-70% это хорошее состояние, 35% удовлетворительное и порядка только 1% – примерно, это слабые и изреженные. Поэтому то состояние, которое есть на сегодняшний день у нас не вызывает опасения, но тем не менее, как мы все понимаем, что если допустим посев в этом году он был оптимальный и осадков хватало, и погодные условия были прекрасные, то сейчас уже нам в январе месяце зима начала приносить определенные сюрпризы, но пока это не вызывает катастрофических каких-то последствий. Тем не Зима еще не закончилась и будем надеяться, что... Погодные условия резко не изменятся, то есть не будет резкого понижения температуры. И в том состоянии, в котором на сегодняшний день азимы пребывают, а мы, в общем-то, мониторим эту ситуацию э, порядка раз в неделю или даже два раза в неделю, когда изменяется как-то температура вместе с учеными, с институтом Юрьева, то те монолиты, которые уже взяты, они, в общем-то, показывают о том, что в основном, практически 100%, как я уже сказал, э, они живы и будем надеяться, что в дальнейшем они сохранятся. То состояние, в котором они есть. Понятно. Виталий Валерьевич, скажите, пожалуйста, а вот посевная компания 2013 года? Какие ее особенности? Есть ли какая-то проблематика? Какие уже есть пути решения? Как я уже сказал, первое о том, что таких катаклизмов, которые были осенью 2011 года, э, слава богу, в 2012 году осенью мы не, не, таких не происходило, поэтому э, хватало и осадков, и э, тем, температурный режим был нормальный. Единственное, что мы в общем-то э, Большое внимание в этом году при посевной кампании уделяли э, тем э, семенам, которыми были посеяны озимы. Э, что имеется в виду? Ну, первое, это рекомендуемые сорта для Харьковской области. Э, второе, это репродукция не ниже второй репродукции. И это выдержали практически все районы, где-то на уровне 96% по Харьковской области была посеяна репродукция не ниже, чем вторая. Есть незначительно это мелкие фермерские хозяйства, которые посеяли, может быть, э, продукциями выше, чем вторая, но тем не менее в общем по Харьковской области, как я уже сказал, действительно озимые посеяны были в оптимальные сроки, с оптимальными полностью выдерживались технологии посевов и что дает нам возможность рассчитывать о том, что действительно они перезимуют хорошо и уже весной мы не ожидаем большого пересева, хотя как вы понимаете, сельское хозяйство это достаточно рисковая э, деятельность, поэтому э, если не будет никаких серьезных изменений погодных условий, э, то мы не рассчитываем на большой пересев. Виталий Владимирович, можно немножечко подробнее рассказать о семинаре обучения, который прошел на днях в Змейском районе? Да, действительно, с 4 по 8 февраля в Змеевском районе мы провели э, семинар обучения для э, зам глав администрации по вопросам АПК и начальникам сельхозуправлений. Э, ну, чем продиктовано вообще проведение этого семинара, учебы? Мы видим, что э, те изменения в законодательстве, эти те, те изменения во всех э, сферах, которые касаются сельского хозяйства, они настолько стремительны, что иногда просто э, в силу занятости наши Люди, которые работают в этой сфере, не всегда даже успевают для того, чтобы отследить эти изменения. Поэтому было принято решение о том, что провести такой семинар учебы. Э, Притом она была, э, так сказать, с выездом для того, чтобы э, не отвлекали какие-то текущие вопросы э, наших работников, которые занимаются сельским хозяйством в районах. Была проведена такая семинар учебы, э, было освещено порядка 50 тем, э, притом темы касались всех э, направлений, это и земельные вопросы, и юридические вопросы, и вопросы, которые касаются именно специфики по науке растеневодства, и животноводства по науке, и по статистике по отчетности, и вообще все практически рекомендации вплоть до завернения громадян, потому что это тоже является в общем-то работой и немаловажно, почему? Потому что очень часто люди со своими проблемами, со своими вопросами обращаются в управление Сельского хозяйства и уровень тех специалистов, которые дают эти ответы, зависит от того, насколько они информированы, насколько они обучены. Поэтому мы провели такой семинар. Мы считаем, что это будет и в дальнейшем. Сейчас пойдут семинары и учебы для конкретно для руководителей сельхозпредприятий, конкретно для агрономов, для животноводов, поэтому это уже будет более такая со своей профессиональной спецификой, но тем не менее те 38 лекторов, которые у нас поучаствовали в проведении занятий, а занятия проходили с утра, с перерывом на обед и до вечера, я думаю, что те знания, которые получили замы по АПК райгосадминистрации, начальники управлений, они им помогут весь этот сельхозгод использовать те полученные знания. И не только просто из-за того, что они получили все ответы на все поставленные вопросы. Вы знаете прекрасно о том, что все ответы невозможно получить, что касается и землепользования, и вообще земельных отношений. Но, тем не менее, мы, в общем-то, дали возможность, чтобы они понимали, с каким вопросом, куда они могут обратиться, получить квалифицированную помощь и ответы на те вопросы, которые будут у них возникать в течение этого года. Ну, и самое главное, они пообщались между собой, что тоже немаловажно. Почему? Потому что иногда ну, всего знать нельзя. И если есть, допустим, какой-то заминка или какая-то может быть упущение у одного района, он всегда созвонится со своим коллегой в другом районе, где это может быть в чем-то лучше, и всегда посоветуется и выработает позицию. Мы, естественно, будем продолжать это направление по обучению. Почему? Потому что ну, не секрет, что в любом деле подготовленность кадров это очень большое имеет значение. И я надеюсь, что это несет нам определенные результаты не только о том, что э, по подготовленности кадров. Но ну, я думаю на результатах в общем по сельскому хозяйству для Харьковской области. Потому что э, ну, от того, насколько мы умеем э, собрать необходимую информацию, про, провести какой-то анализ, э, зависит очень многое э, уже в конечном результате. Поэтому я думаю, что эта учеба была полезна, и как я уже сказал, мы будем продолжать эту работу. Виталий Владимирович, вопрос о государственной поддержке. Государственная поддержка АПК в 2013 году. Какая она предусмотрена? Вы знаете, что касается государственной поддержки вообще в сельском хозяйстве, очень много идет дискуссий. Вот какой путь выбрать? То есть помогать тем, которые достигают определенных хороших результатов, или помогать те, которые наоборот отстающие. В общем-то, дискуссия это продолжается. На сегодняшний день большое внимание министерства уделяет это поддержке прежде всего вот населения в сельском хозяйстве. Или э, это индивидуальное хозяйство, э, или это особистые селянские господарства, либо это сельхозкооперативы. И самое главное, вот, э, прекрасно проработала 2012 год, и она будет работать и в 2013 году, э, вот сейчас с небольшими изменениями в постанове Кабинета Министров. Это дотация на содержание молодняка э, в так называемых частных подверьях. Вот мы видим реальный результат. Почему? Потому что каждый, кто вырастил теленка от 3 до 15 месяцев, каждые 3 месяца получал 250 гривен государственной дотации за то, что он, за то, что он его продолжает держать, а не сдает его на мясокомбинат или на мясо раньше. И это нам дало примерно пока по статистической отчетности, то, что мы видим, порядка 4,8% увеличения поголовья этого молодняка в частных хозяйствах поэтому в основном это будет связано с индивидуальным подходом по именно людям. Кроме этого большое внимание и министерство а мы сейчас здесь на местах уделяем созданию сельхозкооперативов, которые будут будут создаваться в селах и разрабатываться ряд программ по поддержке этих сельхозкооперативов. Я думаю, тоже это, это перспективное направление. Ну и кроме этого то, что сохраняется, это и компенсация по кредитным ставкам, это компенсация за приобретение техники. І за будут работать. Я благодарю вас за участие в нашій програмі. Спасибо большое. До Спасибо вам. Партнер програми Агрофірма Сади України. Завод до опрацювання насіння агрофірми Сади України не тільки вітчизняна гордість, Про його знак якості знають вже далеко за межами нашої держави. Одна з консалтингових агенцій опублікувала свій перший прогноз виробництва основних зернових і олійних культур в Україні в сезоні 2013 року. Виходячи з багатьох факторів та з урахуванням поки що сприятливої погоди взимку, очікується загальний врожай усіх зернових на 24% більше ніж минулого року. Не сперечається з таким прогнозом головний агроном агрофірми Сади України Олександр Друщенко. Переживання було за останні за ці дві тижні, що як випав дощ, мороз, що була корка на полях. Ну, благодаря якби, температурам, які температури перейшли на плюс, ця курка зійшла, то таких глобальних проблем немає. Перезувала, можна сказати, ну, більше, ніж добре, можна сказати, майже навідмінно. Зараз в господарстві готуються до весняних робіт. Планують виходити в поле на підкормку озимої пшениці, боронування захисту рослин. Технічний парк суттєво оновили ще в минулому році, тому ремонтні роботи більш профілактичні ніж капітальні. В першу чергу відремонтували, можна сказати, відсотків на 70 уже тракторний парк це тяжола техніка та такі трактори, які будуть задіяні в посівній кампанії. Переходимо поступово до ремонту. Ряду ґрунтообробної техніки це культиватори, зборони, те, що перше буде задіяно в весняних роботах. Різниця врожаю, як особливо по минулому році, як стояла спека без дажів. Наприклад, можна сказати, товарної кукурузи, де дощу не було взагалі, то врожай отримували до 20 центнер гектара. Там, где было назрушені, в таких же условиях на таких же самых землях, то урожайность кукурузы достигала до 140 центнер за гектар. Про зрошення вже давно говорять навіть на найвищому державному рівні. Заперечувати чи просто піддавати сумніву його надзвичайну важливість в нашому регіоні марна справа. Статистика порівняння врожаїв на зрошувальних полях і незрошувальних більш ніж красномовна. Саме тому компанія сади України вкладає кошти і зусилля, бо розуміє за цим майбутнє аграрного комплексу. До того ж, сприятливі умови вирощування впливають не тільки на урожайність, а й на якість насінневого матеріалу. Кукурузу я закупляю під. Такими марками, як НС-2014, НС-2016, теж я дуже задоволений даною продукцією. Маю врожаї десь порядка до 62 центнерів з гектара. Ми працюємо вже не перший год з цією фірмою і у мене складаються дуже хороші впечатлення об неї. Почому? Потому що, во-первых, хороше качество сем'ян, схожість прекрасна. Когда подсончик починає так сказати... Ну, цвісі цвітут в один день зацвітає, в один день починає тугасать. Взагалі, якість насінневого матеріалу це не просто візитна картка садів України. Це слово синонім їх фірмового знаку. Працювати над тим, щоб він був кращим з кращих, доводиться постійно і наполегливо. Незмінним ланцюгом, в складовому шляху виробник насіння і його споживач є завод з доопрацювання насіння. Весь материал, который приходит с пуля на завод, он обязательно на лаборатории контролируется, определяется качество, это обязательно влажность, чистота, жизнеспособность, энергия в схожесть семян. И, конечно же, масса тысячи. Контроль материала идет полностью на всех участках. Как по доработке, так же как приемка и хранение. И, конечно же, готовая продукция. На заводе встановлено обладание датской фирмы Kimbra Health GmbH. Это позволяет производителям проводить сушку на сине с минимальным травмированием зерна. Мы для работы для клиента мы можем сделать все, что угодно, от выбирая от цвета семян и заканчивая каким препаратом будет нанесено. Все что угодно от любых болезней, от любых вредителей, все, что можно нанести на семена. Ми можемо нанести. насіння, яке виходить з заводу в фірмових мішках, експортують не тільки по всіх регіонах України, а й в Сербію, Росію та інші країни. Разом із насінневим матеріалом клієнт може за бажанням отримати професійні рекомендації з його вирощування. Зараз напередодні весняного сезону працівники всієї агрофірми зосереджені на тому, щоб оптимістичні прогнози на врожай 2013 року стали реальністю. Партнер програми всеукраїнський банк розвитку. У наступному випуску програми на вас чекають новини агробізнесу та агрополітики. Репортаж із агровиставки, що відбулася в Києві. Ми говоритимемо про тенденції та прогнози. Незмінним залишиться одне: ви завжди почуєте людей, які знають, як пахне земля, що годує нас хлібом. На цьому я з вами прощаюсь. До побачення.